Это многолетнее растение применяется для приготовления отхаркивающих настоев. При этом свойство разжижать трахеобронхиальный секрет дополняется активностью против воспалений и дезинфицирующим воздействием на организм. Можно сказать, что мать и мачеха – идеальная трава для тех, кто столкнулся с простудой или болеет хроническим бронхитом. Листья этого растения используются для патагонного и грудного сборов, а значит способны предотвратить и вылечить даже воспаление легких. Противопоказаний к приему средств на основе мать и мачехи может стать кормление грудью и вынашивание ребенка, алкоголизм, заболевания печени, а также индивидуальная непереносимость. Для приготовления отхаркивающего отвара из листьев мать и мачехи понадобится взять 1 столовую ложку сухой листвы растения и отправить в эмалированную посуду. В емкость заливают 200 мл кипяченой воды, прикрывают ее крышкой и отправляют на водяную баню приблизительно на 15 минут, постоянно помешивая отвар. Сняв кастрюлю с огня, необходимо дать средству остыть при комнатной температуре, а затем восполнить объем выкипевшейся жидкости, доведя ее до 200 мл. Длительность хранения такого средства в прохладном месте 2 суток. Принимать его нужно в подогретом виде по трети стакана 2-3 раза в день, что поможет буквально за 3 дня избавиться от соднящего сухого кашля. Берегите себя и будьте здоровы. Благодарю вас за внимание. Пишите комментарии, ставьте оценки, подписывайтесь на канал.